С вами канал Амбази ТВ. И сегодня я покажу вам, как сделать пиццу в микроволновке. Еще раз извиняюсь, что ролик Clash of Clans вышел сегодня. Просто вчера у меня никак не было времени. Ну ладно, можем приступить. Чтобы забодяжить тесто, нам понадобится батон, яйцо, венчик и какая-нибудь чашка. Итак, сейчас я приступлю к этому. Итак, извините, что не заснял тот момент. Я просто, когда его снимал, у меня почему-то запись обрубилась, телефон вырубился, и запись не сохранилась, а тесто уже готово. Ну, короче, смотрите, как я это сделал. Взял большую чашку, сейчас я вам покажу, она в раковине стоит. Вот. И венчик. Потом я разбил яйцо и достал хлебный мякиш, а корку просто оставил. Потом размешал это все и разложил по тарелке. Ну а далее нам понадобится колбаса, сыр и доска для резки. Итак, можем резать. Так, я уже нарезал и разложил по тарелке. Можно сувать в микроволновку. Я уже все подготовил. И думаю, вам не интересно будет смотреть, как я жарю ее. Я вам потом в конце расскажу, сколько я ее, как бы сказать, пек. Ладно, я сейчас буду запекать. В принципе, я закончил. Она, конечно, не очень выглядит как пицца. Но тут уже колбаса и сыр начали жариться, а яйца все никак. А это потом. Ну, в принципе, у нас пицца получилась такая. Жарю я ее где-то 3,5 минуты. В принципе, можем уже обмазать ее кетчупом. О, сейчас как весело будет. Но в принципе, сойдет. Я уже так, если честно, немного угорать стал. Чё это такое? Но все равно хоть какая-то, но пицца. Ну ладно, давайте дегустируем. Итак, сейчас мы ее продегустируем. Горячая, слушайте. А как мне ее? Ну-ка, может, вилкой? Слушайте, народ, это реально пицца. Прям как в ресторане каком-то. Только не хватает там оливок каких-нибудь там. Креветок, не знаю. Ну, чего они там еще добавили? У меня тут только колбаса, сыр и кетчуп. Ну, в принципе, я вам отвечаю, есть можно. Я сейчас, наверное, закончу запись и буду наслаждаться этой пиццей. Ну, а с вами был канал Амбази ТВ. Всем пока. Smoke weed every day.